Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на наш канал! Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы быть в курсе новых видео. Когда господин Хасан Кудрет вырывается из его рук, Баран призывает его к ответу и кричит: «Как ты молчал все это время, как ты смотрел на могилу моей матери?» Господин Кудрет ничего не может сделать, кроме как плакать, и молчит. Дилан встает между ними и говорит Барану: «Пойдем отсюда», и отводит его к машине. Баран и Дилан некоторое время плачут рядом с машиной, а затем садятся в машину. Когда Севрий разговаривает с дядей Кинаном и спрашивает его, когда ему следует об этом попросить, он отвечает, что эти вещи не могут ждать слишком долго, и ему следует прийти и спросить завтра. Когда Ясмин очень счастлива и немедленно звонит Харуну и сообщает ему об этом, он тоже очень счастлив. Баран и Дилан идут куда-то на пляж. Баран не может справиться со своим гневом. Когда Дилан просит его успокоиться, мне становится больно. Мы все это время жили лицом к лицу, меня застрелили в том месте, которому я больше всего доверял. Погаснет ли этот огонь? Плачет Дилан. Когда Дилан говорит, что отец Кудрета был болен и не мог сказать ему, даже если бы захотел, Баран говорит: но потом ему стало лучше, почему он скрывал такое? Дилан говорит: не думаю, что я согласен, но я пытаюсь понять. Разве мы не делали то же самое, чтобы защитить наших близких? Расскажи Барану Дилану, почему ты прошел через все это, почему ты все это время становился мишенью. Мой отец закрывал на это глаза, он говорит, что вся боль, через которую ты прошел, защищая меня, была напрасной. Когда Дилан говорит: я просто хочу, чтобы эта боль закончилась, подойди и сядь, Баран говорит: я не могу этого понять. Кому я буду доверять с этого момента? Дилан ласкает его лицо и говорит: Баран, мы будем доверять друг другу, и они обнимаются. Господин Кудрет падает в обморок от печали и плачет на могиле Гэджи Эйтон. Затем он обещает, что отныне никто в моей семье не будет плакать из-за Хасана. Баран спрашивает: как я могу удержать тебя вместе с людьми, из-за которых ты впредь так сильно страдаешь? Дилан говорит, что я совсем об этом забыл, давай с этого момента просто будем счастливы с нашим сыном. Баран сжимает кулак и говорит: нет, этот человек убил мою мать. Без материнства – самая страшная боль, которую может испытать ребенок. Когда Дилан говорит: я согласен с вами, его следует наказать самым суровым образом, Баран говорит, что найдет Хасана и накажет его. Харун звонит своей матери и спрашивает, как она поживает, и когда он говорит, что завтра спросит Ясмин, а его мать отказывается его узнать, Харун говорит ей, что она та девушка, которую он любит, и просит ее прийти и спросить о нем. Но ее мать говорит, что она пойдет на прогулку, и Харун отлынивает, соглашается и кладет трубку. Баран входит в особняк как порох и кричит миссис Азади, пока не появляется. Затем, когда Хасан спрашивает, где он, госпожа Азади кому-то звонит, но она теряет дар речи от страха и не может говорить. Когда Баран берет у него телефон из рук и спрашивает о Хасане, тот говорит, что мужчина сбился с дороги и не хотел, чтобы кто-то был рядом с ним. Затем Баран злится на Гэджу Азади, спрашивая: почему вы в это вмешиваетесь? Госпожа Азади злится и говорит: что мне делать, если один из моих сыновей ушел в могилу, а другой попал в тюрьму, материнство такое, ты не можешь его бросить только потому, что твой ребенок плохой, он тоже. Мой сын. Когда Баран спрашивает: это так? Ваш сын убил мою мать, госпожа Азади не хочет в это верить. Когда Баран предлагает спросить его сына, госпожа Азади умоляет господина Кудрета, что это неправда. Но когда господин Кудрет говорит «истинная мать», ему становится плохо, и он падает на землю. В то время как Дилан и Баран любят Мирана и думают, что хотят, чтобы так всегда и оставалось, Баран говорит, что так не будет, он столкнется со злом и злом. Дилан говорит: но мы всегда будем рядом с нашим сыном и будем учить его правде. Баран оставляет Дилана и Мирана, говоря: я в учебной комнате. Дилан говорит, что Миран и Баран переживают трудные времена, и им нужно поддержать ее, но не волнуйтесь, он очень сильный человек, наша любовь больше всего, мы с ним преодолеем ее. Госпожа Азади ложится на кровать и плачет от несчастья. Гуль заставляет его принять лекарство, спрашивает, как он себя чувствует, и говорит: стоит ли нам вызвать врача.
Пока госпожа Азади говорила: «Нет, девочка, я не заинтересован в том, чтобы стать врачом», приходит господин Кудрет и говорит: «Мне интересно, как ты, мама». Затем, когда вы спрашиваете его, как вы могли сохранять жажду, зная все эти годы, что если бы это был камень, он бы раскололся, господин Кудрет склоняет голову. «Мисс Азади, не склоняйте голову, если вы ищете преступника, то это я», плачет она. Господин Кудрет говорит: «Мне приходилось молчать ради своих детей, получается, что я подверг их наибольшей опасности». Когда госпожа Азади спрашивает, как вы жили с этой тайной в течение многих лет, господин Кудрет отвечает: «Мама, когда я заступался за своих детей, я хотел его убить, он угрожал мне моими детьми, я молчал ради них». Когда Кудрет говорит, что молчать – это такое бремя, я чувствую облегчение. Мне бы хотелось, чтобы они не учились так. Госпожа Азади обнимает ее и плачет. Баран и Ферат недоумевают, как мой отец мог все это время скрывать это от нас. Пока Баран готовит патроны для своего пистолета, к ним подходит Дилан и видит Баана в руке. Пока Баан спрашивает, что вы делаете, Ферат выходит из комнаты. Когда Баран молчит, он говорит, что я задал тебе вопрос, я этого не позволю. Когда Берон говорит: «Я не спрашивал у тебя разрешения», Дилан кричит: «Даже если ты примешь это 1000 раз, я скажу это 1000 раз. Если твоему гневу нет предела, моему упрямству нет предела». Я также хочу, чтобы Дилан был наказан, но когда он говорит не так, Берон говорит, что он умрет, он этого заслуживает. Дилан говорит: «Не думай об этом, ты собираешься стать убийцей или как он. Я не позволю тебе испачкать руки кровью». Он тянет дверь комнаты и уходит. Пока Дилан бормочет про себя слова Барана в комнате, приходит Баран. Затем он приходит к Дилан, извиняется перед ней и говорит: «Я не хотел тебя обидеть, я очень разозлился, и когда ты напал на меня, я взорвался, я поддался своему гневу». Дилан говорит: «Я не сержусь, я всю жизнь прожила с этим бременем, говорили, что я дочь убийцы, я вернулась из мертвых, разве я не умела убивать?» Но Хасан говорит, что победил «Не вижу солнца, если я убью его, он умрет один раз, но он будет умирать так каждый день». Баран говорит: «Нам пришлось расти без матери и с прикованным к постели отцом. Я лишу его жизнь не только ради себя, но и ради всех своих близких». Однако Баран очень резок в этом вопросе и определенно хочет убить Хасана. Берон плачет и обнимает Дилана. Все в особняке расстроены этим инцидентом и плачут в своих комнатах. Берон и Дилан хорошо провели ночь на диване и не смогли уснуть. Когда Дилан спрашивает: «Тебе лучше, что ты решил?», Миран просыпается и плачет. Миран снова спит, пока Баран не пойдет присматривать за сыном. В то время как Берон держал ее на руках и говорил: «Твой отец защитит тебя от всего зла, он никогда не будет лгать тебе, ты будешь доверять своему отцу больше всего в этом мире, твой отец не заставит тебя пережить то, через что прошла я». Дилан подходит к двери и слышит, что он говорит. Позже, когда он подходит к ним, Берон обнимает его одной рукой. Хотя Харун расстроен тем, что его мать не пришла просить об этом, к нему приходят Джевдет и Цеврии. Когда они видят, что Харун очень рассеян, они спрашивают, что случилось. Когда Харун поделится с ними своими проблемами: «Нам тоже нужна дочь Цеврии», тогда они вернутся, чтобы поднять боевой дух Харуна и подготовиться. Баран и Ферат злятся на господина Кудрета и сообщают ему об этом. В то время как Ферат собирается сказать, что ему немного жаль господина Кудрета, Баран говорит, что ему нечего сказать человеку, который выстрелил мне в спину. Затем он говорит Ферату, что нам не будет покоя, пока мы не найдем этого предателя, и пусть люди обыскивают повсюду. Когда Хасан оказывается в центре событий, он пытается позвонить в несколько мест и попросить о помощи, но все вешают трубку, даже не позволяя ему говорить. Когда я позвонила человеку, который спас меня в прошлый раз на кладбище, и попросила о помощи, Баран Ага сказал, что тот, кто поможет Хасану, отныне будет моим врагом. Наши отношения закончились в тот день, когда ты убил мою тетю Айтан, не засовывай голову. Выйди, иначе ты умрешь, не звони мне впредь. Ферат звонит Джихану и рассказывает ему, что произошло. Джихан очень злится на то, что слышит, и очень беспокоится о своих братьях.
Джевдет и Цеврии приходят в магазин после некоторых приготовлений и отправляют Хааруна и Ясмин подготовиться. Пока Дилан задумчиво стоит в саду, к нему приходит Берон, и Дилан заводит с ним разговор о том, плохим ли человек рождается или плохим становится. Они обсуждают это с Бараном, и Баран утверждает, что это вопрос выбора, и он должен исходить изнутри. После этого они говорят друг другу, что после всего, через что им пришлось пройти, они все равно предпочитают быть хорошими. Дилан говорит Берану, что ты можешь сделать это снова. Когда Берон говорит, у меня есть кое-какие дела, и мне нужно выйти независимо от того, где спрашивает Дилан, Берон говорит, я приду, и уходит, не сообщая никаких подробностей. Когда Баран уходит, господин Кудрет кричит ему, «Сынок, мы можем поговорить». Но Баран игнорирует его и садится в машину с Фератом. Господин Гюль Кудрет приходит к Гану Кудрету и поднимает ему моральный дух, говоря, «Я понимаю вас в очень новое время, и когда их боль утихнет, они тоже поймут, не волнуйтесь». Когда Дилан приходит к Гэже Азади и спрашивает, в порядке ли она, госпожа Азади встает и обнимает Дилан за руки. Дилан заставляет его сесть и говорит, «Пожалуйста, не делай этого». Госпожа Азади очень сожалеет о пытках, которые она причинила Дилану, и приносит ему извинения. Настоящий враг, мой сын, он застрелил свою семью прямо дома, он плачет, потому что меня ослепила злоба, я не мог видеть, он целует руку Дилана, говоря, «Пожалуйста, прости меня, моя дочь». Когда госпожа Азади собиралась встать и уйти, Дилан остановил ее и попрощался. Госпожа Азади плакала и обнимала Дилан за шею, называя ее своей дочерью. Вы можете поделиться своим ценным мнением в разделе комментариев. Не забудьте подписаться и включить уведомления о новых видео. Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.